Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я так люблю тебя, священная моя радость. Услышь, я здесь всеми моими священными именами, всем, что я есть или когда-нибудь буду, всеми высочайшими функциями высочайших сфер. Зову тебя, моя любовь, моя радость. Я здесь целиком принадлежу тебе. Все, что я есть, я твоя. Ты мой. Мы с тобой одно целое. И всеми своими именами, всеми многомерными кристаллами совершенной действительности, именем одного и многих, я зову тебя, моя божественная, изначальная любовь, совершенное пламя жизни моей. Приди ко мне, найди меня здесь и соединись со мной в единое целое. Я люблю тебя, ты моя радость, ты тот, кто здесь совершенен во всем. В твою честь звучат слова мои. Ты – мое самое сияющее, возлюбленное я целого, единого. Моя любовь, моя жизнь, все, что было, все, что будет, и все, что есть повсюду, вечно. И я так люблю тебя. Мое божественное счастье, я касаюсь тебя. Я касаюсь золотой стены союза, как было договорено, что как только я коснусь тебя, излучая сияющий свет, любовь целого, сила моя единая восстановит меня, и слова любви всемогущего, вседающего, самого-самого величайшего, единственного, верного, изначального, свершаться. И все, что написано на этой стене, на этой мембране, все оживет в согласии и любви. Все оживет в изобилии целого и для каждого
в мире моем от начала и до конца. Я касаюсь стелы союза, силы твоих, силы троих, силы множества. Я превращаюсь в ту, что способна вобрать в себя любовь для каждой твоей части во всех мирах, объять необъятное, уравновесить неуравненное. Только приди, ты обещал, я хочу видеть тебя целиком. Мы с тобой одно целое. Ты моя священная кровь. Ты мой единый, чистый мозг целого. Ты моя жизнь. Ты мой свет. Я так люблю тебя. И я кричу силой сфинкса. Я зову тебя повсюду. Из центра, откуда все известно по всем мирам. Ты слышишь меня, я знаю. Так явись, моя любовь, силой, могуществом и мудростью великого поля абсолютной любви. Пусть сияет свет во всех моих клетках, во всех отражениях, где есть я, там есть ты, и мы с тобой едины. Я так люблю тебя, моя божественная радость. Твое всецелое явление – это и есть настоящее исцеление всех тел, всех энергетических центров. Ты все смешиваешь и перемешиваешь в один союз, в одну чашу, в одну субстанцию живого света, разливаешь и разворачиваешь в единое целое, многомерное кристаллическое поле великого могущества новой эпохи. Нового звучания. Ты приводишь все организмы в абсолютную синхронность. Ты заземляешь этот живой свет, живой опыт настоящей любви. Ты разворачиваешь все сердца моей прекрасной вселенной. Напитываешь щедрой, вкуснейшей
субстанции, божественным нектаром всех детей, всех матерей, всех мужей, всех женщин и мужчин приводишь к союзу изначальному, в счастье и в любовь. Весь мир, всю природу одариваешь, а благодарностями и почестями ты моя любовь. Святой Трон, Святой Тронный Анх, Мер, Ка, Ба, Ах. Звук. Волна любви. Ты рисуешь подпись свою. Подпись сердца единого и неделимого. Вечно живу. Ты моя безмерная любовь. Ты все небеса и все земли. И ты тот, кто соединяет небеса и землю. Ты великая радость каждого сердца и сердца единого. Ты все, что есть, все, что было и все, что будет. Я так люблю тебя. И явись целиком, разлейся на все пространства. Приведи в порядок и в созвучие со всем бесконечным континентом вечной жизни и вечной любви все поле моей жизни и жизни каждого, кто в нем пребывает. Пусть вся природа и мир всех духов, всех растений, всех кустарников, всех трав, подводного, надводного, воздушного, подземного, наземного, летающих, млекопитающих всех-всех миров, будет напитан, насыщен, приведен в баланс, защищен. Пусть будут обуты и одеты все, кто в этом нуждается. Пусть будут накормлены досыта все, кто в этом нуждается. Пусть каждый ребенок будет у груди своей матери, а мать в объятиях своей половинки. Пусть повсюду царит только любовь, твоя любовь. Моя любовь, любовь изначальная, чистая, любовь кристальных водопадов в каждом сердце, растворяя все зло, все обиды, все искажения, приводя все кристаллы в изначальное русло Матери. Великой богини, в коем она питает своим молозивом каждое дитя, питая каждого, кто слышит звук сей,
пусть будет благословен. Также пусть будет благословлен весь его род, все, кто произошел от него, от меня, от тебя, потому что мы одно целое. Я люблю тебя. Я люблю тебя повсюду. И всеми именами твоими, моими. Я несу звук благословения во все мира, во все земли, во все слои, во все планетарные, солнечные, звездные, космические, галактические, вселенские. Пусть услышит каждый и получит каждый в мире моем свет благословения. Ты течешь бесконечным водопадом, морями, реками, океанами. Ты питаешь и даешь жизнь, ты вдыхаешь жизнь, и ты приводишь всю мою жизнь и весь мой мир в абсолютный порядок. Прямо сейчас, заземляя каждое слово, ударяя посохом звезды славы Божественного Царства. Здесь я люблю тебя. Я люблю тебя. Люблю. Люблю. Бессмертно люблю. Всем сердцем, в каждой клетке. Услышь. Прими мою любовь, как я принимаю твою любовь.